Все равно придется помирать с голоду. Не расстраивайся, хозяин, а выслушай, что я тебе скажу. Дай мне мешок, да пару сапог, чтобы легче было ходить по лесам и лугам. И я тебе помогу.
очень боялся страшного людоеда, который живет в замке. Ты, наверное, знаешь, что в нашем королевстве все поля и луга принадлежат ему. Конечно, знаю. Но я не боюсь. Сажайся. Какой ты храбрый. Хватит разговоров. Пора приниматься за дело. Разделить морковь надо поровну. Вот ты и попался, глупый кролик. Хороший будет подарок королю. Я король веселый, добрый, справедливый и простой, добродушный и веселый, рад народ, что я такой. Тра-ля-ля, рад народ, что я такой. Тра-ля-ля, рад народ, что я такой. Мой есть крупная ошибка у меня, у короля. Я не ем ни суп, ни рыбку. Ох, люблю сосиски я. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ох, люблю сосиски я. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ох, люблю сосиски я. Больше всего на свете я люблю вкусно покушать. Ваше Величество, вот этот кролик из лесов маркиза Карабаса. Мой господин велел преподнести вам этот скромный подарок. Скажи спасибо своему господину. И еще скажи, что он мне доставил большое удовольствие. Дочка, принцесса, иди скорее сюда. Папенька, вы меня звали? Послушай новость. В нашем королевстве поселился какой-то маркиз Карабас. Отправился на прогулку в карете по берегу реки. Ах, как бы мне хотелось с ним познакомиться.
случилось? Спасите моего господина! Разбойники украли у него всю одежду, а самого бросили в реку! Дочка, принцесса, доставай самый лучший наряд. Бежи на помощь. Позвольте представить вам моего господина маркиза Карабаса. Ах, как он красивый! Дорогой маркиз, не хотите ли вы вместе с нами прогуляться в карете по берегу реки? С большим удовольствием. Замечательно! Все идет, как я задумал. Работать нам не скучно, мы песенки поем. А если дело в радость, то мы не устаем. Колосья золотые волнуют ветерок. Без устали трудиться, мы будем без денек. Без устали трудиться, мы будем без денек. Ну вот, да, мы слушаем людоеду, и может он любого к обеду, любого к обеду. Много работы у нас на полях. Целый день мы косим траву, собираем стога, запасаем на зиму, чтоб кормить лошадок, коровок, козочек, овечек. А когда устанем, песни звонкие поем. Эй, косари, скажите мне, кому принадлежит этот лук? Страшному людоеду, который живет в замке. Сейчас сюда приедет король. И если вы скажете, что этот лук принадлежит маркизу Карабасу, я вам подарю эти пояски. Какие красивые пояски. Ладно, скажем. Эй, косари, кому принадлежит этот лук? Маркизу Карабасу. Какой у вас замечательный лук. Я рад, что вам понравился. Ну что ж, отправляемся дальше. Прощайте. Счастливого пути.
хочу, а сапоги фу, выплюну. Ну что, испугался? Убедился теперь, что я могу превращаться в любого зверя? Верю, верю, я сейчас умру от страха. А еще вы говорили, ну в это я уж точно не поверю, что вы можете превращаться в самых маленьких животных. Ну, скажем, в крыску или в мышку. Могу. И чтобы доказать тебе это, сейчас превращусь в мышку. Смотри же. Я красавица без греха, я красавица без греха, всех мышей царица. Мы сидим в подвале тихо, мы сидим в подвале тихо, днем нам крепко спится. Но лишь только ночь настанет, но лишь только ночь настанет, все выходим дружно. Хлеб крупами много сала, хлеб крупами много сала, вкусный будет ужин. На виду порядок в доме, на виду порядок в доме с самого утра. Я не буду экономить, я не буду экономить вас, гостей двора. Все рассыплю, разбросаю, все рассыплю, разбросаю. Раз, два, три, ура! Пожую и покусаю, пожую и покусаю змей со детвора. Ну вот, а ты говоришь, что это невозможно. Какой же я все-таки великий и могущественный волшебник. Был тот страшный лев, то маленькая мышка. Вот я какой, полюбуйся на меня. Ой, а я где? Куда ты подевался? Какой большой серый кот! Да еще в огромных сапогах! Чего ты на меня так смотришь? Мама, я боюсь!